Братья, мы сейчас с Костей общаемся, и Бог дает нам благодать общения, радости в Духе Святом. И Костя просто засвидетельствует о той славе, которую Бог явил в его жизни. Аллилуйя. Слава Господу, меня Костя зовут. Я сам родом с Мельницкого. В прошлом был наркозависимым человеком, погибал в грехах, но Иисус через через моего друга постучался в мое сердце и дал мне выход. Я около 10 лет был наркозависимым и уже не имел никакой надежды. Были такие периоды в моей жизни, когда я долго не употреблял наркотики, но опять возвращался к этому. И Понял, будем что я безнадежный. Силу, и будем. когда я это понял, тогда только в мою жизнь пришел будем Бог. Я попал выжить, на центр что реабилитации что в Селе Почуйки выжить, в Житомирской выжить, области. Выжить. Бог коснулся моего сердца там, дал мне покаяние, милость, носил меня Духом Святым. Через какое-то время выжить, я принял решение тебе, в своей э, кровью, э, в жизни служить только, тебе, только Богу, принадлежать только Ему. И, начал каким-то образом двигаться в служении, Господи, принял водное крещение, участвовал в служении Господи, реабилитации долгое время, около трех лет служил в центре меня, реабилитации. После этого Бог положил в мое сердце двигаться дальше, вести миссионерское служение. Господи, Мы открывали центр реабилитации в городе Николаеве, и потом пул, поехали в Крым, мне, Господи, пул, поехали по в город Сарай, там открывать центр реабилитации. И в Бог так благословил, благословил меня в то время женой и, прибегаю, и э, дал в сердце это желание служить людям твою, э, в церкви, ты, и мой, мне предложили туп остаться тупой там. Тупой да, в Крыму в я остался. Праздник. Через какое-то время меня рукоположили ну, говорит, на пастора моя, церкви. Жаждущая, и знает, до сих пор несу это в служение. У нас два центра и реабилитации, подеда, мужское женство, церковь. живой Господь. Амин. Костя, скажи, вот именно такое наставление, полгода реабилитации, на что братьям делать акцент? Как утвердиться за эти полгода? Ну вот какой есть рецепт для них, которые только вот пережили Христа? Первоначальный рецепт – это три вещи, которые должны быть обязательно в жизни каждого верующего. Это молитва, это чтение Божьего Слова, сердечное чтение, углубленное, когда ты пропускаешь это Слово через сердце. И это общение с верующими, с такими людьми, как и ты. И самое главное в жизни христианина – это родиться свыше. Это не просто примириться с Богом, это посвятить свою жизнь. Рождение свыше, рождение начинается, когда женщина забеременела, но заканчивается, когда человек появляется на свет. Аллилуйя. И э, рождение свыше начинается с того, как человек э, примирился с Богом, покаялся, но заканчивается тем, когда человек посвящает свою жизнь Богу. Всецело доверяя Ему. И это залог успеха, когда ты доверишься Богу. Когда ты скажешь, вот моя жизнь, она принадлежит тебе. И это самое важное решение в нашей жизни посвятить себя Ему. Аллилуйя. Братья, вот такие свидетельства, и семья такая есть всюду. Поэтому утверждаемся, а мы на молитву, да, Кость? Да. С Богом. Класс.